Вот и дрова. Добрый вечер! Выходим на поле, прошли лес, выходим к полю. Огромное поле, где-то километр надо по полю пройти. Все, друзья, подходим к лесу. Сейчас начнутся палки, деревья посреди дороги. Надо будет это все доставать, перетаскивать. Ну не доставать, а перетаскивать. Это я за пацанов-то. Мы идем в поход, настроение улет. Вот, друзья, пробираемся уже через лес. Технологически. Плохая. Да. Без мата, пожалуйста. Ну как тут без мата тоже обойдешься, да? О, смотрите, какой прикол. Просто яма посреди дороги. Все лето мы ее проходили вот по этому бревну. А сейчас можно обойти, когда вот эта вся трава села. Можно спокойно ходить. Вот и река, которая опять замерзла. Надо это все перенести. Михалыч купил себе новые топтыги и теперь может ходить по реке. Так, давайте минуту подождем, канистру промоем. Михалыч, ты ее пьешь? Похер. Там гидролет еще. Что, думаешь, нормально будет? Чё? Под воду ее. Ну, пить. Или все-таки на ручей пойдем? На родник. Нормально чувствуется. Замерзшая вода нормальная. Блин, я забыл лакмусовые полоски взять. Так, теперь на ту сторону надо перенестись. Подожди, давайте канистру сначала помоем и наберем воды. Сначала перенести уже. Ну вы, да, давайте перенесем. Вот, ребят, смотрите, тут почему-то река замерзает. В том году такого не было. А тут нормальный лед. Пацаны. Уа! Ща. Да, убери его. Это за это бы взял сразу. Да, сейчас. Спалить не уровень. Да. Друзья, река успешно преодолена. Вода в канистру налита. Канистра 25 литров. Будет хватать гораздо дольше. А то мы ходили с двумя двухлитровками. И нам хватало очень мало. Очень быстро она заканчивалась. А сейчас плюс еще у нас будет умывальник. Умывальник с раковиной. Поэтому воды надо 100% больше. Дома еще одна такая же есть канистра. В следующий раз ее возьмем. Следов пока вроде не было. Ну, чьих-то, чужих. Уже подходим к избе.
посмотрим, есть следы или нет. Ну, сейчас здесь никого нет. А были ли? Нет, друзья, следов нет. Ни звериных, ни людских. Никаких следов. Здорово, родная. Подожди пока, подожди. Степа в ней не был еще, когда вот мы так обустроились. Я посмотрю, тут пройдусь, а тут снег падал. Фронтоны нормально все. Все хорошо. Все хорошо, все отлично. Тут снега меньше, следов нету. Все, огонь. Ну чё, Степа? Чё ты думаешь, ожидаешь? Ожидания твои? Пойдем домой, а? Пойдем? Не-не-не-не. Не, просто за низ. О! Запаха нету там? Запах леса. Огонь. Ну вот такие дела. Только ты когда сюда стол, получается, ставишь, тут гораздо, ну, гораздо красивше. Ну я же тоже Лучше. видосы все смотрю, комментарии читаю. Да. Че, заходим, что ли? Да, давай располагаться. Давай, Надо батарейку достать, аккумулятор. Ладно, ребят, давайте мы заходим. Красава вообще. Красавчик. Я ему пойду, да? Когда он зайдет. Сейчас, пацаны. Сейчас, ребят, мы, короче, включимся. Когда... Ой-ой-ой-ой-ой. Когда я включу светодиодную ленту, тогда и включимся. Друзья, да будет свет. Классно. Ну как тебе, Вообще огонь. Стёпка? Ты уже переодел, что ли, так? Да, сразу зашел. А вы что тут такие эти оборзевшие-то? А что зима же? Подметем потом. Пока можно так? Ну как? Офигенно, что? Сейчас еще расположиться надо. И там уже полностью осмотреться. Туда поднись. Да? А так. Круто. Круто. Мне нравится. Там раздеваться. Вообще не было. На, посмотреть, кстати. Ладно, ребят, мы вещи раскладываем. Затапливаем баркас. А тапочки? И потом включимся уже, ребят. До встречи. Друзья, для походов нам всегда нужна хорошая видеокамера с четкой картинкой и мощной батареей. Давайте перейдем на e-каталог и посмотрим для себя варианты. Переходим в раздел ТВ, далее нажимаем все разделы. Далее выбираем видеокамеры и аксессуары. В данном случае нам нужны экшн-камеры. Выбираем любимую фирму. В нашем случае это Sony. Эта камера нам вполне подойдет. Тут вы можете посмотреть характеристики, отзывы данной модели. А также мы можем сравнить их и удостовериться, какая лучше. Выбираем несколько моделей и нажимаем «Сравнить». Друзья, если вы решили купить себе новую видеокамеру, переходите на e-каталог, смотрите, выбирайте. Ссылочки на e-каталог мы оставим в описании под этим роликом. Всем спасибо за внимание. Друзья, вот у нас раковина есть, умывальник. Будем сегодня устанавливать, чтобы места много не занимало. И будет офигенно, будет где руки помыть, умыться, а то на реку ходить каждый день это вообще не прикольно. А это будет вообще просто шикарно, офигенно. Смотри, ровно нет. Подожди. О. Топор на улице. Ну тут есть топорище. Кабанчик уже горит. Опа! Ха-ха! А это что как? Это на гвозди или на саморезы. И надо же доски еще Надо для нее доски сделать. делать. Да, надо доски для нее делать.
Пришли за дровами от балагана. Новые волокуши, как вы уже могли заметить, но о них чуть позже. Смотрите, сколько мы нагрузили. Я думаю, метров 15 пронесем, это все упадет. Давайте поглядим. Не упадет. Это мы так за водой пошли. Набрали канистру воды уже с родника и баклаху, полторашку. И заодно решили забрать дрова. Ладно, пойдем. Эта машина меня убьет. А, давай этот. Живые все. Почему они живые? Прям Объясните. еще ниже сделай. Даже паук живой. Какого фига, блин? Минусовая температура, ё-моё. Так, тут тепло. Тут же подойти и все. Как они опять это нашли? Как они сюда приползли? Объясните мне. Солнышко попадает только на этот пятачок, где вот был, где стоял балаган. О, Михалыч. Под умывальник 2 горбыля. Там же есть. Ну или под ножки, под что-нибудь. Давай закидывай на волокуши. Куда? Да вон наверх есть место еще. Ну, сейчас попробую. Чуть не упала, поддерживай там. С той стороны, да. Друзья, всем привет! Вы на канале Ипатыч и Михалыч. Присходили до родника, уже проснулись. И как бы собираемся делать окно. Да. И тут Степа с нами, дружище, приехал. Все Степу ждали. Всем привет. Че, как пробежка? Нормально. В общем, друзья, мы собираемся, ставим окно, размеряем. В принципе, все показываем. Погнали. Друзья, такое окошко, оно огромное. Сколько оно? 60 на 90? Да. 60 на 90. Но оно двойное и плюс открывается. Вот это вот. Ну, тут нужен этот... Как его? Открывашка. Открывашка, короче, нужна, да. Мака, кушай. Караев? Моль. Ага. Друзья, окно все-таки решили мы ставить над столом. Все, как бы, да, будет над столом 100%. Окно это дал мне сосед, дядя Коля. Дядя Коль, будешь смотреть, спасибо тебе. То есть рама, окно полностью, оно двойное сразу идет, с двойным остеклением. И оно открывается, но нужна эта ручка, чтобы открывать. Сейчас разметили. Разметку сделали небольшую. Вот здесь карандашом видно. Будем выпиливать. Забьем опоры, чтобы сруб не ушел. И будем выпиливать. Сажать окно мы будем на пену. Друзья, почему на пену? Потому что сруб будет давать усадку, а сейчас это все выпиливать. Вот эти вот боковые, получается, как чтобы как с дверью мы не накосячили, боковые пазы. Короче, это очень долго. А так она сядет с пеной и будет, в принципе, нормально. Ее можно будет убрать, еще допилить. Короче, пока так. Посадим на пену. Да и пена, в принципе, она хороший утеплитель и очень хорошо клеится. То есть она склеит сруб и окно. Вот так вот. Степа тут начинает уже колдовать потихоньку, понемногу. Что, Степа, сегодня будем кушать-то? Чем будешь удивлять? Картошку с мясом. Картошку с мясом?
Да, Необычный какой-то рецепт. естественно. Естественно, необычный рецепт. Что, Михалыч, надо внутри все забрикадировать, да? Да, сейчас мы постелим. Давай. А подожди, там же еще были, нет? А, вот хватит. здесь. Ну ладно, давай, пойдем. Сегодня достаточно, кстати, прохладно на улице. Ну-ка посмотрим, сколько градусов. Термометр здесь. -9. Да, -9, -8, но это еще утро. Еще прогреется воздух. Пока мы будем заниматься окном, Степа будет нам готовить. Друзья, всем привет! Сегодня буду готовить картошку с мясом в казане на костре. Для этого нам понадобится картофель свежий этого года. Просто почистили, мы его не нарезаем. Мясо, кусок добрый. Лук, чеснок, сладкий перец, 4 помидора, 3 вот таких вот маленьких острых перца, соль, немножечко смеси перцев для вкуса, масло и жир. Так, для начала вытащим мясо из упаковки. Возьмем вот такой вот гвоздь, проткнем его и повесим на избушку. Пусть оно висит, обветривается, и с него стекает лишняя влага. Сейчас разводим хороший огонь, даем хороший жар, прокаливаем наш казан, добавляем туда жир и будем обжаривать картофель, как во фритюре. Жир растапливается, сейчас мы его накалим и будем бросать туда наш картофель. Да, токарный. Не токарный, а просто стол, короче. Итак, наш жир разогрелся, отправляем туда наш картофель. Две партии по 6 штук. И обжариваем как картофель фри. Так, друзья, картошечку нашу обжариваем. Для чего мы обжариваем картошку? Мы придаем ей корку, чтобы внутри, снаружи она будет в корочке, в оболочке обжаренная, а внутри она будет вареная, настаянная. Также мясом потом, после картошки, мы будем обжаривать мясо. Точно таким же образом. Вначале его обжариваем, а потом все это вместе будем тушить. И тогда получится, что у нас что картошка, так и куски мяса будут целиковые, но внутри они будут сочные. Ушла. Вот, да, нормально. Это вовнутрь должно быть. Так, я смотрю, что просто. Поперечина забиты, сруб не уйдет. Осталось только выпилить и поставить окно. Ну, еще и запенить. Еще закинул картошку. Да, первую партию уже вытащили, вот она у нас лежит, отдыхает. Золотистая, подрумяненькая, все как надо, корочка у нее хорошая. Сейчас вторую партию картошки также сделаем. И пока она готовится, будем заниматься нарезкой мяса. Приступаем? Приступаю. Мясо будем нарезать на крупные куски. Лишнюю жировую прослойку можно будет убрать.
вышибать? Да, вышибай. Сверху начинай. Ты чё так резко-то? Как-то жестко получилось. Чуть не по башке Я не не думал, прилетело. что она так вылетит. Вот и дрова. Добрый появились. вечер. Офигеть, такое окно мощное будет. Теперь пропилы надо сделать. Да. Нифига тепло там идет. Да, тут нормально так нагрелось. Да, Сань, смотри, примерно половина бревна, чтобы не доходило до него. Итак, мясо у нас уже обжаривается. Температура очень высокая, чтобы мясо не готовилось в жиру, а именно запечатывалось, чтобы образовалась корочка. Так, вот наша картошечка отдыхает. Сейчас скоро приступим к нарезке лука и чеснока. Итак, пока мясо готовится, мы меленько нарежем наш чеснок, 2 зубчика чеснока. Не забываем периодически помешивать мясо. Нужно, чтобы оно подрумянилось, а не сгорело. Берем 2, в нашем случае 2,5 луковицы. Разрезаем их пополам и на полукольца. Так, с луком, с чесноком мы закончили. Наше мясо уже подрумянилось. Сейчас будем его доставать. Также будем ложить отдельно на досочку, чтобы оно отдыхало и с него стекал лишний жир. Мясо подрумяненькое. Сливаем лишний жир и выкладываем его отдыхать. Сейчас мы задали мясу корочку, чтобы оно не разваливалось. Весь тот лишний жир мы слили, казан помыли, почистили, высушили. Сейчас его прокалили опять. Наливаем туда немножечко масла. Буквально миллилитров 50, может даже меньше. Дадим нашему маслу накалиться. По всем стенкам казана его размазываем. Засыпаем туда наш заранее нарезанный лук и чеснок. И обжариваем все это до золотистой корочки.
Тем временем приступаем к нарезке овощей. Берем помидоры, режем напополам, убираем хвостики и нарезаем полукольцами. Помидоры у нас 4 штуки. Так, у нас произошли небольшие технические неполадки. В общем, если вкратце, казан мы помыли, протерли после того, как обжарили картошку и мясо. Далее мы его опять накалили, добавили масло, обжарили лук и чеснок, потом добавили туда помидоры, далее добавили мясо, перец сладкий, положили сверху картошку, залили все это небольшим количеством воды. Сейчас добавили смесь перцев и соли, добавим еще буквально 2 острого перца для вкуса. И все, сейчас закрываем все это крышкой и томим на небольшом огне, где-то примерно полчаса, минут 40. Оставили, получается, 3 сантиметра сверху под усадку и по 1,5 с каждой стороны. Но это чтобы пропенить, чтобы она держала. Вот сверху, снизу-то подровнял, блин, легко, а сверху неудобно. И не особо это быстро работа идет от этого. Супчок, что ли? Ну как-то так. Еще надо подтесывать. Так оно ведь? Да. Примерно как-то. Как-то вот так вот, да? Ну да. Нормально. Считай, снизу еще подложки. Но это потом разогреется, так видно будет. Протрем его потом. А, так и снизу тоже можно, Ну, короче, подложки Ну, сделать. конечно. В смысле, их и Всё надо снизу полностью- ставить. Все полностью запенить. Полностью на штапики все ставятся, И потом все запенить. чтобы она никуда не уходила на деревянные. Да, да, Потом ага. запенивается. Ага. Тогда усадка на окно влиять не будет. А если усадка будет, окно просто раздавит раму, и окно лопнет, и все. Поэтому даже Да. дома, в домах, когда ставят, везде ставят со всех 4 сторон. Хватит мне вообще этого головы, да? С такими зазорами, не знаю, сейчас посмотрим. Ну, зазоры, по идее, правильно, просто вопрос в баллоне. А она же еще набухнет, Ну, конечно. в принципе. Так, пока минимально сделаем. Сейчас хватится, да? Да, потом уже добьем остаток. Ну, нормально как-то, да? Ну, так вот Рисковато, Михаил Семенович. Сколько? нормально было. Просили делать пеной, сделаем пеной. Как все просто, как все легко и просто. Окошко сделали. Я захожу в избу, и как будто здесь просто телевизор стоит, я офигел. И раз уж пошла такая пьянка, решили и двери тоже, в принципе, пеной пройти. Ну а чё бы нет? Тепло, тепло. Офигенно, офигенно. Сейчас покушаем очень вкусной еды, которую приготовил Степа. И жизнь удалась, я считаю. Жизнь удалась. Тут у нас джут. А вчера еще мы набили, кстати говоря,
Утеплитель. Вот купили, тоже много кто советовал. Мол, типа, пацаны, что вы делаете? Возьмите этот утеплитель и заколотите дверь, собственно. Вот так и сделали. Вот он, офигенно выглядит. Даже выглядеть лучше стал. Изба, кстати, приобретает, опять-таки, новые краски. Это у нас будущий стол. Будущий стол у нас. Сделали для него опорки. Может, такую же Z сделаем там? Z? Ну да. Ну как дверь, чтобы держалась нормально, а то будет как вот этот лежак. Сейчас посмотрим, как получится. Ну давай. Ой, уже капец конкретно, я жрать уже хочу. Это мы малый. Ой, так слышишь? Ровничком даже почти. Ну вот это будет не ровничком, скорее всего. Фазу, вот горб остался. Вот его тесать надо, я же тебе говорил. Вот все хорошо, все отлично просто. Все три доски сели так, как надо. А вот на этой, блин, горб. И надо теперь ее тесать. Рубаночком. Рубанок тут не поможет сейчас? Топором, что ли? Топором. Да, такие дела, блин. Блин, надо вот эту часть. А теперь там паз. Она хоть в паз-то села? Да. Или все-таки эту же? Да без разницы, мне кажется, вообще. Нам так удобно. Ребята, это красота. Запах тут стоит в избе. Вот этой вот штуки жареной картошки. Полужареной, полувареной. Тушеной, да, в масле. Нормально, чуть-чуть его. Стол пока, ребят, временно, просто покушать. Мы его вынесем. Вот. Такие вещи, да. Это обалденные вещи. Будем пробовать. Будем пробовать. По традиции, друзья, всем приятного аппетита. Обязательно что-нибудь ешьте. Короче, друзья, всем приятного аппетита. Мы обедаем и будем делать стол. Но не этот, другой. Это просто времяночка небольшая. Потихоньку наводим уют. Быт. Окошко немного запотело, но ничего, в избе не прогрето. Весь день, можно сказать, открыто было. Да, высоковат стол. Узковат. Узковат. О, запах вообще не передать. Это надо пробовать. Мясо попробуем. О, перец чили попался. Хватает вообще всего, что здесь вот должно быть. Этого всего хватает.
Обалдеть. Подогнали доски, значит, для стола. Все по уровню. Ну, ровно, в общем, ровно. Рубанком. Все рубанком, да, делал Мишаня. И сейчас будем пробивать его. И колхозить в избе. На улице уже темнеет. Уже сильно так. Ничего не видно уже фактически. А это ну-ка сейчас нажми. Так, это тут. У нее винт вот он идет. Значит, Ну, я сейчас один забиваю. сюда, один Да, туда. ты сюда забивай, я сюда забиваю. А где ноги-то у меня? Нету? Во, как раз, самый раз. Ну, у меня относительно в самый раз, ну да, пойдет. А вот и ноги. Ну ты не дави, не Вот. дави. Огонь, огонь. Ну да, сейчас пока не ставим его. Ставим сейчас лежак все равно, да? А что ноги-то А, с ему ногами что придумали? ли? На него-то? Да. На него потом. А, мы же лежак вообще монтировать же хотели. Сейчас И маленькие пеньки просто это здесь менять или что? Так же вроде вчера разговаривали. Сейчас его просто сделаем ровно, чтобы туда-сюда, чтобы проход был. Или нет? Ну да, да, надо сначала этот лежак поставить. Надо сначала убраться здесь, потом поставить этот лежак, потом поставить этот стол. Наверное, когда ложимся спать, этот стол убираем, Степа ложится и все, как Ну. бы. Этого стола здесь не будет. Можно Ну. также вон к стене у Михалыча там припереть и нормально. Давай убираем тогда. Выносим вообще. Вот таким макаром пока что будет. Сюда еще 2 пенечка на низ, чтобы стол держался. А на ночь это просто будем убирать, и лежак останется. А когда нас будет двое, собственно, ну лежак этот будет выноситься, и будет просто стол. Огонь, огонь. Блин, да, гвоздики надо еще забить. А, так вот он сверху же. Так. О, дай ко мне вон камень. А что там? Кипяток? Да, я хочу сейчас кофе попить. Да, давай тоже хочу кофе. Сейчас выключу, пока не сожалено. Мы что, рядом? Где ты был? А кофе ты куда, Миша, не убрал? А? Кофе куда убрал? Черная баночка? Да. Сейчас. Почему тупо вот тут возле окна оставляю? Да, да, поставим. Давайте узнаем, что Степа нам. Давайте узнаем, что Степа нам готовит на ужин. А, ну уже сегодня самый простенький супчик. Поджарочка стандартная, лук, морковь, Ага. куриная грудка, картошечка, соль, специи. И сейчас макарон еще добавим. Всё Что-то, сварим. Степ, не 70%, не 30% воды получается. Я еще макароны не забросил. А, все понял, понял.
Еще макарон нету. Тут смотри уже сколько сейчас места заняло. Ага. Еще макарон заброшу там. Получится и первый, и второй. Стемнело у нас уже конкретно. Сегодня ночью будет вроде как около минус 17. А сейчас сколько? Сейчас посмотрим, сколько на термометре. А сейчас, слушай, тепло. Сколько? А что-то около 7 градусов. Нормально. Посмотрим, как обстановка ночью будет. Как бы до хера не сделал. Ой, до хера сделал. 30% воды. Ну, значит, каша будет. Ну и пусть будет каша. Ладно. Главное, чтобы сытно. Главное, чтобы сытно. Согласен. Друзья, пожалуйста, не повторяйте без должной подготовки и без взрослых то, что сейчас произойдет. Вот река. Я надеюсь, видно все. Вот Степа. Пошел в реку. Не, ну это жесть полная. Это вообще, это просто жесть. Это жестко. Я думал так сделать, но передумал, потому что да ну его нафиг, это жесть. Надо закаляться просто. Закаляться, ты закаляешься. Конечно. Я и в проруби купаюсь. В прорубь мы тоже ныряли. Это было прикольно. Ну там тепло было. Да. Нормально. Все, пойдем. Ладно, Ты пойдем. кофту накинь. Давай, да. И пойдем. Let's go. Это немного трэш-контент. Нормально. Немного. Вот река бежит. В основном ручьи. Да чё ручьи? Там на ней лед стоит. Все, идем до избы, ребят. Идем до избы.